проснись, идем! Нужно помочь слонам! Смотрите-ка! Малыш! Малыш родился! У нас прибавление! Кто это? Да уж, мордой не вышел. Сэр, многие считают вас привлекательным. Я вообще-то про слона говорил. Даю тебе ровно сутки, чтобы это исправить. Мне? Чтобы этих ушей не было! Тут я бессилен. Привет, малыш Дамбо. Добро пожаловать в цирк. Мы все одна семья. И твоя тоже. Дисней представляет. Вам выпала редкая удача. Это загадка. Это магия. Следуй за мной. Вместе мы сможем достичь небывалых высот. Ты волшебный слоненок, Дамбо. Дамбо, малыш, все так, как мы репетировали. Плюс свет, музыка, огонь и зрители. Ну не пуха. Лети, Дамбо. С Дамбо не соскучишься. Но правда же, что может быть веселее летающего слона? Дамбо! Люблю оригинальную версию. А это свежий взгляд на нее. Старый фильм заканчивается полетом слона, а новый с него начинается. Это история о разладе в цирковой семье. Рождение этого слоненка объединяет ее словно по волшебству. Фильм снимает Тим Бёртон. Он понимает изгоев, тех, кто не вписывается в рамки. С ранимой душой, как у Дамбо. У фильма исключительный визуальный стиль. Эти цвета, звуки. Гигантские павильоны. Где Тим собрал артистов со всех концов земли. Сотни актеров массовки. Жонглеры, акробаты. Чистая магия. Я впервые участвовал в чем-то подобном. Иногда мне кажется, что это сон. Хорошо помню мурашки по коже в первый день съемок. Это было невероятно. Нам нужны такие фильмы. Этот сюжет оставит след в душе каждого. Невозможное возможно! Он напоминает, что индивидуальность нужно ценить. Не нужно быть идеальным, чтоб тебя любили. Дамбо! Ну не пуха! Вперед! Лети, Дамбо. Лети. Я бы предложил вам выпить, но бурбон закончился. А также коньяк и скотч. Только не сейчас. У вас мартышка в ящике? Для самообороны. Послушайте, мистер Вандервер, я вам скажу как есть. Слоненок не продается. Дамбо будет летать только в моем цирке. Значит, слухи не врут, да? Малыш Джамбо, соберись. Повторяй за мной. Дуй. Нет, не на перо. На уши. Дуй. Для него это игра. Дай-ка я попробую.